Что ж, друзі, настав час кілька хвилин присвятить духовним роздумам у товаристві цікавого гостя. Приєднуйтеся до нас. Сьогодні у нас в гостях священнослужитель Ярослав Черепін. Доброго ранку, Ярославе. Доброго. Утра. Дякую, що ви завітали сьогодні до нас. Хотілося поговорити сьогодні про таку цікаву одну із притч Ісуса, яку він колись розповів. Вона досить така популярна і часто цитують. І в той же час не зовсім я би сказав, зрозуміла всім. Ось тому спробуємо разом розібратися. Це притча про сіяча. Розкажіть, що це за притча, можливо, чи mm -hmm. прочитаєте, чи розкажіть, що про що мова там взагалі йде. No. Притча о сеятеле, она записана в Евангелии от Луки в 8 главе. Угу. Там мы читаем, что Христос, когда сидел с людьми, он общался, он начал рассказывать, как вышел сеятель, и он начал разбрасывать семена, то есть, ну, как бы сеять просто обычную там пшеницу, не знаю, что там было, но он начал сеять. Ну, для них это было, ну, такая постоянная жизнь, Ну, Это естественно, так? потому что угу. Палестина, ну, самое обычное это для них было огород, сельская, сельская, сельская местность, ну, так, это так, естественно так. было. Поэтому они как бы были в обычной обстановке. И мне почему-то так рисуется, что он даже может быть увидел, что, что шел сеятель, старый, да, так. и он говорит: вот посмотрите, идет сеятель, и он сеет эти семена, он разбрасывает, и вот внимание людей он обращает на вот такие тонкости детали. Он говорит: одно упало при дороге, там налетели птицы, они это все склевали. Дальше одно упало на каменистую почву, где ага. были камешки, оно начало прорастать, но ну, я понимаю, что оно не могло сразу там прорасти, Но он рассказывает процесс, и что ну, дальше так, могло так, бы так. быть с этим прошу, зернышком. Прешьвичины такие. Да. Оно начало прорастать, и, естественно, оно засохло, потому что там не, не за что зацепиться ну, корню, это понятно. Конечно. А еще одна семечка, он говорит, упала на землю, где был, по простому для нас понятному языку, бурьян был обычный, угу. сорняк. И вот оно начало расти, но этот сорняк, он подрос, естественно, заглушил, заглушил и, и, и то растение, да, которое было. И одно семечко, оно все-таки, ну не одно, много семечек, оно попало на хорошую, добрую почву. Нормальную, спаханную, чернозем. И там оно проросло и принесло хорошие большие результаты. Вот такую притчу он рассказал ученикам и тем, кто был рядом народу. И как бы, я думаю, такая пауза возникла, и ученики потом спрашивают: а что притча вообще это означает? Ну, как бы не совсем понятно. Ну, вот ты рассказал, хорошо, а Зернышки, к чему это все было? То есть Христос сделал такую, как это сказать, паузу своего рода, или. Щоб люди задумались, так? Да, щоб щоб визвав у них інтерес. К чому він це сказав? Він спеціально привів таку ілюстрацію, щоб вони починали задумувати. Есть... Ну, взагалі, якщо ну, ми пояснимо цю причу трішечки пізніше, так? Угу. але от, э, взагалі, от чому він почав про це розповідати? Ну, чи це так, ну, от він побачив сіяча? Ну добре, розкажу про сіяча. Просто така цікава історія. Ну, я ж розумію, що Ісус просто так нічого не говорив. Тобто, в нього була якась мета, він щось хотів пояснити. Да, Написано, что когда он ходил, было очень много людей. Угу. Ему было очень важно показать людям значимость Слова Божьего, то есть то, что он хотел им донести, угу. рассказать вот то Евангелие, вот ту добрую весть, которая есть, рассказать угу. о Боге, о Его любви. И поэтому, когда собралось много людей, он попытался вот таким простым, понятным для людей объяснить. Он взял то, что было в их местности, вот взял их их род деятельности, который и на этом примере он пытается показать, что делает слово Божье с людьми. Ну, дальше, я думаю, мы коснемся, что означает эта семечка, uh -huh. Вот разберем дальше. То есть его основная цель была в том, чтобы показать, что делает вот это слово. Uh -huh. На простому обичному примірі, на чому людям б би це основа. Uh -huh. uh -huh. Ну, і от у мене таке питання. Я, ну, я розумію, що, можливо, однозначної відповіді немає, але все ж таки я його поставлю. Чому він розповідає людям всім? Ось цю притчу він розповідає uh -huh. про, про ну просто історію, так ось, але ну практично не пояснює. А потім, коли вже учні десь там на одинці, вони з ним, з ним спілкуються і питають: ну а що ж це означало? Ну добре, я вам розкажу. Uh -huh. Ну а навіщо тоді взагалі розповідати, якщо не пояснювати? Чи люди самі мали зрозуміти в чому суть? А uh -huh. учні не могли uh -huh. зрозуміти? Вообще интересный подход Христа. Он очень много говорил притчами. Так. Притчи — это какая-то такая иллюстрация, это какая-то аллегория, то есть какой-то угу. пример, который заставляет человека сравнение какое-то сделать, так, то есть подумать, это. что это могло бы означать. Такая да. Естественно, ученики, так же самое, как и все остальные, они не поняли этого сразу. Угу. И им стало интересно для этого. Поэтому суть Христа. Для чего он это делает? Для того, чтобы человек своим умом попытался понять, проанализировать. Что, что начал думать. Не да. на, на... Совершенно верно. А, ну, понятно, что простой пример, да, семечко упала. Но человек начинает понимать, начинает думать, что эта семечка означает, почему она упала на почву, почему туда, почему туда, почему туда. Почему туда. Что он хотел этим сказать? То есть человек начинает что-то анализировать про ага, себя. Ага. А, ну, люди привыкли, что, как бы им, знаете, все на трелочке с голубой каемочкой. Ах, так и ученики немножко привыкли. Поэтому угу. они позже приходи, придя, они спрашивают: ну объясни, нам мы тоже не поняли. То есть фактически у них тоже не было времени задуматься над этим, немножечко остановиться угу, и поразмышлять. Но тогда Христос вынужден был им объяснять. Он говорит, ну вам дано тайны знать. І вони починають вже далі я ту mm -hmm. притчу. Цікаво, те, що я от зараз подумав, що люди, коли потім вже ну, от вони послухали Христа, так, вони задумались, хтось якісь свої висновки зробив, але потім вони пішли в своє життя, і теж, можливо, хтось сіяв, і, і, вони, і вони вже почали починають. звертати увагу, куди що впало, так? І, і згадувати те, що говорив Христос. Дійсно, це таке гарне, гарне нагадування. А, ну, добре, а, що ж означає ця притча? Mm -hmm. до чего в он, ага. он дал. Да, семечки это означает слово Божье. Он здесь дальше комментирует, ага. он объясняет это все ученикам. Он говорит, это то слово Божье, которое Селится, идет к человеку. Проповедуется да. небо, так? Слово фактически, угу. то слово доброе слово, слово Евангелие, слово Божье, оно идет к человеку. И а вид почвы или земля это была, или каменистая почва, угу. или это была дорога, это означает Мышление человека или mm -hmm. разум человека. Mm -hmm. И вот, вот это семечко, как доброе слово, оно попадает в разную почву. То есть к разным людям оно попадает. Сеется всюду, принципе. Везде, а, так? абсолютно. Ну, да. Потому что ну, тогда не было техники, которая могла, как комбайн сегодня пройдя, вот засеять Зачем? все четко рядочком. Тогда разбрасывали, как обычно, это а, все ну, делали. Да. И естественно, какой куда попал. Поэтому сегодня точно так же, в принципе, Слово Божье, оно сеется просто широкомасштабно, оно не сеется где-то вот так, вот, рядочком. Mm -hmm. Это может быть при разговоре один-один на один с человеком. Это может быть какая-то это передача, это может быть какой-то добрый поступок человека. То есть это Слово Божье оно рассеивается сегодня, оно есть. Сегодня интернет наполнен масса сайтов по изучению Библии. Ну, а бы было обожание у грунта Совершенно нет. А вот в какой грунт оно упадет? Да. Это уже люди сами. То есть это я отношусь, это вы относитесь, это любой человек, который слушает Слово Божие. Вот эти почвы, они означают. Я думаю, среди наших глядачей И ты хочешь я у тебя вернуться Совершенно так? верно, да. Ну а каждый из них что означает? Там он детальнейше Здесь он, да, расписывает детально, и он говорит, та почва, которая упала при дороге… Это на сине. Семечка, да. Семечка, которая упала при дороге, написано «поклевали птицы». А он говорит, что это те люди, которые слышат, но не понимают слово Божье, То есть они столкнулись… Мне говорят что-то непонятное такое, и он говорит вот как дьявол приходит и забирает эту семечку у людей. Uh -huh. То есть у них даже нет дальше возможности э, вникнуть и поразмышлять. То есть человек не понял и даже не захотел сразу проявить uh -huh. какое-то внимание к этой семечке и просто сразу как бы отринул, It's... вот отвергнул, да. А, следующая семечка, она упала на камни, там где были камни в основном, и она начала прорастать. То есть человек заинтересовался. И оно что-то начало производить в его жизни. Ему, вот стало интересно, он начал что-то изучать. Угу. Но когда он говорит, что не было у них корня, не было вот этого глубины, э, глубины например, да, исследования, угу. человек не до конца вник в это все, а поверхностно он услышал. Ну, що-то понравилось, що-то не очень понравилось. І он перестал изучать далі, і оно, естественно, зав'яло это все. Следуєще, це таке поверхове, можна сказати, вот таке християнство, так? наприклад, коли людина ну, просто цікаво було, так, э, ніби почав жити ну, по, по цьому, але потім просто залишив, да. щось не вийшло. Возможно, включив телеканал, подивився два рази, переключив канал. так, для Тобто да. угу. э, следующая почва это почва, в которой. которой э, оно начало уже прорастать, но был сорняк, был бурьян, все это выросло, и оно заглушило. Он говорит, что такое это все заботы, которые есть у человека, житейские заботы. Ага. Это суета какая-то, это семья, работа, постоянные ежедневные какие-то обязанности, которые они могут навлечь, ну, м -м, человека нагрузить, ему просто некогда в этом <связь> все поразмышлять. Uh, Мені здається, це зараз досить актуально, тому що ми живемо в такій суєті, особливо міські жителі, особливо в Києві, напевно, в yeah. великих містах, ця суєта просто заполонила, і людям немає коли ну, не то, що читати. Ну так, вони можуть читати десь там в метро, але хто за, за кермом, то цього не може робити. А взагалі немає коли часу ні до сім'ї, ні до церкви, ні до чогось духовного. Люди просто. Глыбному, Там, вот совершая служение сессии, и в сельской да. местности, и более в городской, угу. В городской, попадая в Киев, ты просто попадаешь вот в этот да, ритм, ты не да, успеваешь да, ничего сделать, потому что все так живут. И э, с одной стороны можно подумать, ну вроде бы обречен человек, но ну, такой ритм его жизни. Но тем не менее он не обречен, мы сейчас дальше поговорим, угу, к чему угу. это говорил Христос. Но э, мы должны проанализировать просто, не давит ли на меня вот этот угу. ритм, угу. нахожу ли я время в этом ритме. То есть вот эта почва, она тоже относится, в принципе, я думаю, и ко всем людям, хоть даже в сельской местности, потому что тот же самый огород, семья, Крова. хозяйство. Это, это все, да. У человека тоже забот хватает угу. полно. Поэтому это вид почвы, который к тем так. занятым людям относится. Еще и была тоже. хорошая, добрая почва это человек, который внимательно слушает, ему нравится это слово, он начинает углубляться, он начинает задавать вопросы, а почему так? А ну, прочитаю, помолюсь, спрошу у Бога, спрошу еще у кого-то. Тобто, человек интересуется Словом uh -huh. Божим. Христос говорит, коли е сімечко попадает в эту почву, оно, звісно, прорастает, оно дає свої результати. Одно приносить в 30 разів, в 60, в 100 разів плоди приносить. Тобто оно дає плоди в чоловік. Uh -huh. uh -huh. Ну, от у мене запитання. Взагалі, от від чого залежить, до якої категорії ґрунту належу, наприклад, я, так? Ну Кожен із нас. Uh -huh. Чи залежить щось від мене? Чи мені просто от не пощастило, що в мене от я саме такий? Uh -huh. ну, Христос здесь не констатировал факт, что если ты такая почва, то все конец. Он просто показал пример, что вот так происходит, к сожалению, в жизни человека, если он является такой почвой. Ну, например, возьмем: мы живем в Киеве. Работа, семья, работу мы поменять не можем. Ну, mm -hmm. может быть, возможно где-то что-то, но не можем, ну, например, понять работу. Скажем так, да. так. Семья. Что делать с семьей? Мы же не можем прийти и сказать: Извини, ты мне мешаешь, да, у меня mm -hmm. времени нету. Mm -hmm. Мы не можем семью никуда mm -hmm. деть. Мы фактически есть та почва, которая загружена всеми этими заботами. Mm -hmm но это дает нам повод задуматься, если я такая почва, что я буду делать дальше, найду ли я в этом всем время для того, чтобы углубиться и поразмышлять. Угу. Вот для чего Христос говорит фактически об этих разных видах почвы, чтобы я задумавшись, какая я почва сегодня, что я могу сделать, чтобы этого не случилось, ну, например, не заглушила терни, угу. чтобы сделать, чтобы дьявол не забрал эту семечку. То есть мне нужно проявлять интерес, мне нужно проявлять, уделять время, проявлять внимание к слову угу. Божьему, то есть задумываться над этим. Тобто, uh -huh. чоловік э, не, не обрічен, коли воно проаналізував і определив для себе какой-то від почви. Це наоборот стимул к тому, щоб бути доброю, хорошою почвою. Тобто, в принципі, ґрунт може покаятися так? в якійсь мірі да. стати, стати хорошим, який може прийняти все ж таки ось те, що, да. що, що сіється. 에, а, тобто, потрібно бути готовим, готовим приймати те все, що. Христос сіє. Взагалі, от яким чином, можливо, ви так декілька таких ну порівнянь, яким чином Христос взагалі сіє в нас? От які де, де ми можемо знайти це насіння? І чи потрібно ґрунту шукати насіння? Ну, э, в первую очередь это само слово Божье. Если мы говорим, что семечко, Ч это было слово Божье, это Библия так? сама, да, угу. это Его прямое слово, поэтому уделять время для чтения угу, Библии, угу. Э, возможно, да, если такие в человеку некогда было там успеть ритм жизни, он может хотя бы в наушники вставить, слушать это слово Божье, где да. э, электронные варианты, где можно читать, то есть, ну, самое главное это уделить время, чтобы это семечко могло попасть. Угу. Э, я понимаю, что каждый пример, который мы приведем, сравнение вот, даже это уже притчу но мы не можем до конца все детально вот сравнить что мы почва почва она не разговаривает она только сидит и ждет когда и упадет эта семечка нам нужно самим идти навстречу брать эту семечку для себя то есть напитываться этим это через обстоятельства жизни какие-то друг говорит лучше не ей туда там может ну мало ли что-то произойдет бог через него может мне что-то сказать я послушался и Бог меня сберег от каких-то, ну, там, происшествий. Uh -huh. Через молитву, через общение со своими, ну, с друзьями на духовные темы, uh -huh. на такие темы uh -huh. э о любви Божьей, Яки о теме надыхаются, да, на духовное, духовное життя. Подводят к, к духовному. Опять, опять же, это тоже то, что мы того. можем делать, чтобы получать. Можно uh -huh. даже что-то сделать, чтобы, наоборот, создать обстановку. Например, сесть посмотреть телевизор просто полтора часа, туда-сюда лазя по, -по, -по uh -huh. социальным сетям. Uh -huh. Прогонял эти полтора часа времени, потом а оно сел. Так. Ой, читать уже не хочется, и времени уже мало осталось. То есть есть побочное то, что оно не насыщает человека. То есть меньше сделай времени или удели времени интернету, соцсетям, тому, что отвлекает, а удели время наоборот. Слову Божьему пообщайся с семьей, семьей проведи время. Тобто на духовну тему, як там більше време mm -hmm. уділять. Дійсно, потрібно э, задуматися, скажімо так, над своїм життям, проаналізувати свій день. Э, і я думаю, що кожен із тих, хто нас дивиться зараз, так може визначити для себе, до якого ґрунту він все ж таки належить. А, дякуємо, дякую за цікаву розмову. Дійсно, є над чим задуматися. Mm -hmm. а, друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про притчу Ісуса Христа, про Сіяча. І дійсно можна зробити гарні висновки для кожного з нас. Якщо у вас залишилися запитання. Тання, будь ласка, телефонуйте до нас за номером 0800 30 20 20 У Нас на зв'язку завжди є священнослужитель, які готові відповісти на всі ваші запитання на духовну тематику. У нас же зараз невеличка пауза, після якої ми повертаємося до вас.